студент Дентуніан та газети «Полтавський вісник, учасник міських та обласних фотовиставок. Кожен з митців по-своєму бачить і тонко відчуває своє місто. Роботи, які ви сьогодні побачите, наповнені світлом, теплом, яскравими барвами, і також розкривають красу і велич нашого рідного. міста. для Хочеться привітати вас в цьому світлому чудовому залі. Це дійсно виставка має вигляд ну, такої натхненності і творчої наснаги для всіх нас. Я Сергій Назаркин, дуже багато біля внимання розвитку фотомистецтва на Полтавщині і активно працюю своє ім'я, в плані жанрами, журналісти і, і художніх фотографії. Хочеться, щоб ця виставка надихнула людей на добрий настрій. На Добрі думки і віру в те, що в Україні в будущим на, на майбутнє все буде гаразд, і ми ще раз побачимо виставку цих двох обдалованих фотографів у нашій місті. тот объект жизни нашего сегодняшнего художника. И естественно, что он все время рядом с ним его дорогой инструмент, это фотоаппарат. Ну как он может без него? Но извините, я потерял голос, это мой аппарат. И сегодня у меня было два концерта, были такие дети, что я немножко его потерял. Так что уж извините. Хорошо, Сереженька. Ну, во-первых, я должен сказать, что это не только новое ощущение то, что мы сегодня знакомимся и видим. Мы видим, что это рост мастерства, Сережа и Илюша ваш, так? Да? Это по-настоящему я вас искренне поздравляю, потому что я практически бываю на всех ваших выставках и в хорошем смысле не СБУ, а слежу за вами. Они они за другим следят, а мы как раз следим за талантами. Мы следим за творчеством. Я вот хочу сказать, я во-первых благодарю всех, кто пришел, потому что люди, которые общаются с талантами. Они продлевают себе жизнь. А мы сегодня именно с такой семьей талантливым общаемся. И никогда не надо забывать, что как раз когда мы этого не делаем, это не только укорачивает нашу жизнь, это заставляет нас но нас-то нет, но топтаться людей на месте. И в этом, я думаю, драгоценность того, что вот есть возможность в нашем городе бывать на таких выставках, встречаться с такими людьми, потому что я ввожу глазами всех вас и практически всех вас знаю, потому что это действительно друзья искусства. Хочу насчет фотографий, то есть сказать, для меня это неожиданно. Если бы я знал, что это фотография, я бы не одел этот пиджак. Потому что, Витенька, вот это деда, вот эта фотография. Это, я сейчас объясню, это Герман Юрьевич, это его дочь Катя, это его внук и это правнук. Правнук Мирон Ярославович Поведа. Вот такое вот звучание. Поэтому я тебе искренне всегда благодарю, что ты друг нашей семьи, друг творчества. Сережа, это необыкновенное счастье с вами общаться. Всего доброго, счастья, еще больших творческих взлетов. И я бы хотел подарить эти цветы тому человеку, кто вас, возле вас, который может быть в тени в чем-то, но это самый близкий для вас человек, это ваш корень. И я хотел бы передать вашей замечательной супруге. Есть? Вот она идет к нам, потому что мы все уйдем, а она будет следить, как они висят. Всего доброго. Да? Потому, что, то, кто я знаю, что здесь ваша огромнейшая работа и душевная, и воспитательная, и творческая. Спасибо вам большое. Спасибо. спасибо. Ми з сином передаємо за музею 200 фотографій. Це перший крок для передачі подальшого архіву, щоб фотографії зберігалися. Це фото ветеранів, це життя міста, життя короткоплине, вже немає цих людей. А фото залишаються, це пам'ять для нащадків для наших полтавців. Володимир Олександрович, якщо можна, я вам передаю. Налети, хай воро, ворогу є на січі у а вже життя за погорожати, стали. i За ворога, ви на свої пора на жиді, жалоєтесь, за водового, ви на свої порана жиді, по наші пани, приві собі сини, ой тож ж вони.